Всем привет! Вы на канале Лили. И сегодня ко мне в гости придет Маша Юникорн. Вчера я ходила к ней в гости, но я не смогла это снять. Вот, но сниму сегодня, как она ко мне придет. Кстати, она уже пришла. Вот Маша Юникорн. Лиля Маша. Вот, сейчас мы играем в кафе. Мой брат Даня, как вы знаете уже, наверное, принес нам меню. Покажите меню. Фирменное менюшка. Да, прекрасно. Вот. Сейчас, мы будем заказывать. Значит, мы сейчас заказываем. А где наш повар? Вот наш повар главный. Мы заказываем. Что заказала Маша? Яичницу, да? Сок. Да. Я яичко возьму. Мы уже позавтракали. Сейчас через некоторое время мы пойдем гулять. Вот. Я буду вам все показывать. И еще мы будем снимать видео, челлендж. Какой пока не скажу, вы все увидите. Мы вышли уже погулять. Вот Маша. Вот Даня. Вот, мы будем гулять на самокатах, на транспорте своем. Вот, сейчас мы куда-то придем. Вот, мы идем сначала к Дворцу пионеров, а потом куда-то еще. Вот. В общем, ждите продолжения. Мы уже почти приехали к одному месту, к Дворцу пионеров мы уже почти приехали, но мы сейчас приедем в другое место. Там как мини-зоопарк, это даже не зоопарк, там белки и птички, я вам, покажу. Вот, мы сейчас пока ждем родителей, потому что они где-то там далеко. Вот Маша, вот самокаты, вот Маша. Маша тоже что-то там снимает. Расскажите, что снимаете? Я вот сторис сохраняю, потому что интернета нет. Потом выложу, когда домой придем. Вот. Мы приехали к этому мини-зоопарку. Вот здесь белочки. Смотрите, какой. Смотрите. Пойдём. Вот. Так, дальше у нас тут курица обычная. Обыкновенная курица. Ничего интересного, просто курица. Так, вон Маша. Она тоже снимает. Кто здесь? Фазан свайну. Какой-то свайну, не знаю. Вот такой. Это тоже фазан. Вы их смотрите. Это у нас фазан, непальский фазан. Это у нас серебряный фазан. Да, прикольный. Это у нас какие-то тоже фазаны. Тоже какие-то фазаны. Здесь, вот еще фазан. Это обыкновенный фазан. И тут тоже обыкновенный фазан. Где-то. Вон он. Вот тут павлины. Вау, какие они красивые. Привет. Привет. А вон там тоже павлин. Сам. Смотрите, какой красивый. Привет. Вот. Дальше у нас тут... Ой, смотрите, там сидят они. Вам не видно, наверное? В общем, там сидят птички. Не знаю, что это птички. А вот тут... Это серебряные тоже фазаны красивые. Это королевские фазаны. Они очень красивые. Этот очень мне понравился фазан. Вот королевский. Надо его сфоткать. А вот здесь изумрудный фазан. Вон. Да, он изумрудный. Красивый. Мы купили семечки и сейчас будем кормить павлина. Мы хотели белок, но давайте сначала павлина. Нет, Маша, вот так сверху. Оп! Они едят, смотрите. Прикольно. Давайте попробуем дать фазанам. Вот они там сидят наверху. Дадим. Смотрите, они даже не отреагировали. Ладно, посидят дальше. А вот тут серебряные фазаны. Они будут. Смотрите. Нет, не хотят. Не едят. Прикольно. Они там едят что-то. Чего-то не едят. Мы сейчас будем всех кормить. Королевский фазан. Господи, какой он красивый. Мне надо его сфоткать обязательно. В общем, сейчас мы будем всех кормить. А вы следите. Мы уже побыли в этом мини-зоопарке.
Мы пришли теперь фоткаться с кленом. Тут куча листиков, красиво, водичка. Мы с Машей тут играем сюда, катаемся кубарем и фоткаемся. Вот теперь посмотрите фоточки, которые получились. Фух. В общем, ребята, мы сейчас пойдем домой. Мы на этом классном месте. Мы с Машей тут долго очень уже просто нафоткались, наигрались, набесились. В общем, мы наделали фоток. У меня телефон, наверное, взорвется. Короче, и сейчас мы очень сильно голодные. Я просто сейчас Машу съем. Я такая голодная. Я честно Машу съем. Или вон утки там плавают. В общем, сейчас мы пойдем домой и кушать супчик. Да? Ура! То я сейчас Машу съем. А я Лилию. Иди сюда. Иди сюда.